Привет. Давно мы не слышали фразу «Путин, введи войска». Обычно предлагают российским фашистам убраться в свою страну и жить в рамках международно признанных границ. Но вот сейчас выступил с дельным предложением Рамзан Ахматович Кадыров. И да, требует ввести войска. Каждая российская мама, супруга сразу калькулирует варианты. И да, больше одной лады в любом случае за вторжение вы не получите. Приветствуем всех. Хочу затронуть тему, которая сегодня происходит на территории Палестины и Израиля. И хочу мировое сообщество призвать, чтобы хотя бы в жизни один раз справедливо отнеслись в этих ситуациях. В ситуациях, когда Сергей Викторович Лавров, он же Риббентроп, не справляется, его функции перебирает на себя Кадыров. И, в принципе, очень даже здорово, что он это делает. Он четко демонстрирует в России вот эту систему, табель о рангах. Значит, единственное непонятно, кто главней, Кадыров или Путин. Возможно, Рамзан Ахматович даже лучше Путина. Я еще раз призываю всех мусульман, всех граждан и наше государство поддержать правду и остановить эту войну. Или нас отправить туда, как миротворцев. Мы определим, и мы остановим их, кто не прав, кто прав, определим и остановим тех, кто продолжает воевать. Да здравствует справедливость! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар в переводе на русский язык значит Аллах велик, Аллах величайший, то есть Бог велик. И если так, а мы это воспринимаем как аксиому, особенно для верующих людей, конечно же, Бог велик. Вряд ли бы он поддержал убийство сотен израильтян, когда на них напали террористы. Понятно, что сейчас война вступает совсем в другие фазы. Значит, Цахал отбил уже, причем давно, все захваченные террористами территории. Наносятся удары по сектору Газа, где тоже большое количество гражданского населения, мирных людей, и туда падают бомбы. Да? Все сложно. Но, понимаете, в этой истории она же не о том, кто начал, тот и виноват. В конкретно данном случае об этом. Я имею в виду, что сама история, палестинская автономия, попытки создать палестинское государство, эти все дискуссии и войны ведутся последние 80 лет. Тут факт остается фактом, что, значит, российское государство, то есть российское нацистское государство выступило непосредственно на стороне террористов. Потому что то, что сделали товарищи из Хамас, это терроризм. Никаких других оправданий в данном случае быть не может. Ты ничем не можешь оправдать, ни Богом, ни Аллахом, вот эту вот массовую резню и линчевание людей, заложников, и так далее. Все эти кадры мы видим. Согласны? Называем вместе здесь вещи своими именами. Подписывайтесь на канал. Так вот, почему я говорю о том, что россияне четко заняли позицию террористов? Возможно, потому что они и являются террористами. Вот очень сильно возмущается, например, по этому поводу кто? Российская пропаганда. И да, у российской пропаганды есть имена. Оля и другие нацисты. Нетаньяху ввел в действие параграф 40 алиф, и теперь армия Израиля может действовать самостоятельно, получив полную свободу действий. В прошлый раз, для понимания, этот параграф вводили в действие во время войны Судного дня, то есть 50 лет назад. Граница с Газой стягивается техника Цахала. В Израиле объявлена всеобщая мобилизация.
Прямо сейчас сектор Газа ВВС Израиля равняют с землей по принципу «вот на кого упало, тот и террорист». От распиаренной на весь мир тактики «стук по крыше» — это когда вначале по объекту бьют предупреждающим слабым зарядом, давая людям спастись. Тель-Авив официально отказался. Это новая песня. Я хочу, чтобы эта тактика была использована против домов российских пропагандистов в Москве. Им не надо бить по крыше. Надо сразу наносить удары по ликвидации, по демонтажу этих строений. Тем более там, где живут российские нацисты, в своей массе известно. Да, они там скрываются, говорят, что они зайцы, что им страшно и всякое такое. Но еще раз, вот эта вот тактика, значит, на кого упало, тот и террорист. Нет. Когда вы проводите воздушные налеты такой интенсивности, бомбы никого не спрашивают. Значит, подобную тактику в современной истории Российская Федерация очень активно использовала в Сирии. Кого российская бомба убила, тот и террорист. Но не только в Сирии. Они же этой тактикой гордятся. В организации, которая вызывала раньше уважение, теперь вызывает недоумение. Что нам говорит лысый член, постоянный член Совета Безопасности ООН насчет того, куда бьют российские ракеты? Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Это не Бензя на глазах всего мира берет ответственность за террористический удар по селу Гроза Харьковской области. 52 погибших. Да? Значит, если они убили этих людей российским оружием, сделали это абсолютно осознанно, то тогда они террористы. Правильно? Что там с ударами по крыше Оли Скобеевой? Будем делать предупредительный стук или нет? Пишите в комментариях. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста. С такими ситуациями мы уже сталкивались не раз. Киевский режим заламывал руки по погибшим в результате ударов по гостиницам, общежитиям, кафе, магазинам и так далее, а потом появлялось большое количество некрологов, военных и иностранных наемников. Такое вот случайное совпадение. Не исключаем, что так же будет и с Грозой. Личности людей, которых убила Россия в Грозе, они установлены. И в первую очередь это местное население. А Небензя, российский террорист, представляющий российское государство террористическое в Совете Безопасности ООН, да, какой-то оксимирон сам по себе, говорит о том, что не исключено. Да, прямым текстом говорит, вот мы бьем по гостиницам, общежитиям, ресторанам. И потом обязательно будут какие-то некрологи. Может быть и будут. Только это ни в коем случае не значит, что Россия не убивает гражданское население. То есть на главной трибуне мира, да, можно же так сказать, но никто еще из универсальных организаций ничего другого не предложил. То есть, да, ООН остается главной площадкой для дискуссий. И вот лысая голова Владимира Путина, только в данном случае в Нью-Йорке, говорит о том, что да, мы их убили, потому что мы так хотим. Потому что мы хотим убить всех украинцев. А так, вообще, мы за мир. Да? Вновь подчеркиваю, что Россия не наносит ударов по гражданским объектам, не целится в мирных жителей. Наше высокоточное оружие применяется исключительно для уничтожения военного потенциала режима Зеленского и объектов к нему относящихся. И если для складирования боеприпасов и западной техники Украина использует зернохранилища и портовую инфраструктуру, значит, уничтожаться будут и они. В этой истории радует только одно, что западный мир после ужасов в Израиле начал осознавать, что идет тьма. И по факту, атаки на Украину, на Израиль,
Это все сообщающиеся сосуды. И вот, американские военные говорят о том, что нужно выделять военную помощь и Израилю, и Украине одновременно. Ну и из приятного, что сейчас обсуждаются суммы, которые будут выделены Украине на оружие для самозащиты. Ну, измеряются, или будет 50 миллиардов, или 100. Ну, то есть, после вот этого ужаса народ осознает, что все равно вот эта вот базовая опция защиты себя, она должна быть реализована. Это не предмет внутриполитических дискуссий или разговоров на тему «проголосуй за меня и будет тебе счастье». Если придут такие люди, о которых мы сейчас говорим, ну, во многих их будет представлять Владимир Путин, а лысая башка Небензя будет рассказывать, что мы их убиваем, потому что они очень плохие люди. Так вот, их нужно остановить силой оружия, террористов. А Россия – страна-террорист. Он же об этом прямо говорит. Значит, мы будем уничтожать зерновую инфраструктуру, потому что там Украина прячет западные системы поражения. Я когда это услышал, такой, слушайте, думаю, что-то подобное было. Так вот, чтобы вы понимали, откуда это. Это сюжетная линия с недавнего прошлого. Значит, 7 марта 2017 года, значит, в Гааге во время слушаний по иску Украины против России об ответственности за совершение актов терроризма, значит, что было заявлено российским государством. Его тогда представлял глава департамента по вопросам новых вызовов и угроз Илья Рогачев, нацист. Он сказал, что оккупационные администрации на захваченном Донбассе берут оружие, знаете откуда? Из шахт. Да, танки, артиллерию, РСЗО. И тогда, то есть 5 лет назад, у всех это вызвало недоумение. А теперь они это повторяют. Но только, соответственно, с противоположным знаком. Теперь в элеваторах прячется не зерно, сохраняется, а оружие. И поэтому они это все бомбят. Сегодня был налет шахедами. Многих этих летающих убийц удалось сбить, а некоторых нет. И вот он говорит, что да, мы будем делать так дальше, мы будем продолжать это. В этом плане, не все так плохо, как может показаться. Что я имею в виду? Что террористы, они тоже умирают. Цахал фактически равняется сейчас газу, со всеми вытекающими побочными последствиями. Не без этого, но захваченные территории уже давно отбиты. А мы занимаемся тем же. Может быть, не так быстро, не так эффективно, но тем не менее очередной батальон российских мужчин отправился в ад. Ждать там Владимира Путина. Призвана наша специальная военная операция, цели и задачи которой мы выполним военными методами, если на их решение мирными методами Киев и его западные кураторы так и не согласятся. А согласиться нужно на истребление. Сложить оружие, чтобы российские нацисты сделали со всей Украиной то, что они делают на оккупированных территориях. Возьмем Мелитополь. Это же концлагерь. Российский концлагерь. Неизвестно, сколько граждан Украины сейчас на подвале. Но еще раз, в СИЗО Лефортово в Москве почему-то жителей Мелитополя стало значительно больше. Они тут чуть ли не основной контингент теперь. Кто бы мог подумать. И вот это они нам предлагают. Значит, в то время, пока лысая Небензя рассказывает о том, что мы все выполним военным путем, Риббентроп говорит, что мы хотим переговоров. Мы рассказали о нынешнем положении дел в ситуации вокруг Украины, наше отношение к различным призывам начать переговоры. Президент Путин многократно, в том числе совсем недавно на Валдайском форуме, нашу позицию изложил четко. Мы никогда не отказывались от переговоров, если они
предлагаются на серьезной основе, а не в виде ультиматумов. И, конечно же, мы видим категорический отказ Украины от любых переговоров, кроме как на основе так называемой формулы Зеленского, которая представляет из себя не что иное, как просто чисто пропагандистский, абсолютно нереализуемый проект. Время покажет, какой проект будет реализован. Но главный тезис в плане Зеленского – это не план Зеленского, это план Украины. Это вывод российских войск с территории Украины. А Небензи говорит, что нет-нет, мы будем все выполнять и реализовывать военным путем. Что это нам демонстрирует? Все как обычно. Российский собачка-свинка триколор, независимо от того, какое количество волос у них на голове, демонстрируют на весь мир свое желание истребить украинцев как нацию. Окончательно решить украинский вопрос. Ну вот, Хамас пробует решить окончательно еврейский вопрос. Что-то мне подсказывает, что ни у первых, ни у вторых не получится. Ну а тут выясняется, кстати, что у маньяка есть некий план. Да, не то, что все идет не по плану или по плану. Но вот главная российская пропагандистка решила поведать, что у Путина план все-таки есть. Он, как верховный главнокомандующий, планы свои раскрывать не может и не должен. А я, в свою очередь, как журналист, этот вопрос не могу не задать. Я хочу напомнить, что у нашего президента, дай бог ему здоровья, на этой неделе был день рождения. И он сказал две вещи во время Валдайского форума, одна из которых меня очень порадовала, другая немножко огорчила. Порадовало меня следующее. Он абсолютно четко, без тени сомнений, сказал про Украину, что у нас есть план, что мы понимаем, что надо делать, и мы будем делать это, что бы кто ни говорил и что бы кто ни делал. Только что скрывается за этим планом, остается большой загадкой, в том числе для этого российского правящего класса. Ведь на Валдае Симонян спрашивала: а где ты хочешь, отец наш родной, манничело мстительный, остановиться? А тот покрутил так и сказал, что это все сложно. Значит, где они остановятся? Они остановятся там, где мы их остановим. Все очень просто и понятно. Ну а в части того, что российские нацисты – это их суть. Это постоянное вранье. Вранье и смерть. Вранье и убийство. А вранье и фразы «это не мы», «нас вынудили», «нас там нет». Ну и Маргарита, которая в табеле о рангах примерно на уровне Лаврова, тоже не отстает, не пасет задних в части вранья. Мне было очень неприятно на этой неделе, когда вдруг сотни СМИ распространили про меня полную чушь о том, что я призвала нанести ядерный удар над Сибирью. Послушайте, я 20 с лишним лет работаю в эфире, меня никто не мог заподозрить в том, что я сумасшедшая, и для деменции вроде мне как-то рановато, а для дебюта шизофрении вроде как-то поздновато. Разумеется, я ничего подобного не предлагала, не говорила, и говорить не могла, и теперь мне просто приходится судиться со всеми теми, кто этот фейк распространил, потому что это оскорбительно для меня и для тех людей, кто это услышал. В первую очередь для граждан Сибири. Уважаемые граждане Сибири, ничего такого я, естественно, не предлагала и не произносила. Родненькие, я понятия не имею, чем все это кончится. Опять же, я не сижу в высоких кабинетах в Генштабе, где бы то ни было. Но я просто анализирую. И анализируя, я не вижу никакого этому конца, не исходя из того, что хотим мы, а исходя из того, что делают и будут делать они. Они заднюю не дадут, пока им не будет очень-очень-очень больно. Или пока они не поймут, что очень-очень-очень больно им станет через секунду, ну, например, сегодня. Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле.
Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника. Это всем показалось. А Маргариты Симонян там нет и не было. На самом-то деле, с большой вероятностью, российские нацисты в обозримом будущем будут качать вопрос использования ядерного оружия. И начнут с ядерных испытаний. Ну что ж, лишний раз это должно подсказать нашему дорогому Джозефу Байдену и вообще западному миру о том, что нет, договориться посередине не удастся. Не удастся, потому что если российские нацисты будут определять середину, то пройдет она где-то в районе Ла-Манша, Португалии. Не знаю, у них там амбиций очень-очень много. В любом случае, подписывайтесь на мой YouTube-канал. Называем здесь вещи своими именами. Ну, а оккупантам что? Могила им. Касается это и Небензи, и Риббентропа, ну и всех тех, кто сейчас находится с оружием в руках на українській землі. Україна була, є і буде. Подписывайтесь. До побачення.